Всем привет, дорогие друзья, с вами Леха. Сегодня хотел вам показать мод, который называется Camping мод. Этот мод добавляет в игру очень кучу всего полезного. И сейчас я, в общем, вам это покажу. Я создам, наверное, креатив, давайте плоский мир создаем. Что с моей рукой? Что с моей рукой? Я даже не знаю. Ладно, что нам для этого понадобится? Для этого нам понадобится вот такая вот доска. Еще одна точно такая же доска, только другая. Дальше у нас еще есть такая фигня. И еще нам нужна еще одна фигнюшка. Это зажигалка. И фигня. Сейчас покажу какая. Ее вы можете взять тоже из креатива. Такая вот лампочка маленькая. Все, мы вот, в общем, все взяли. Так, дальше мы берем вот такой вот меч. Ну, такой. Нажимаем на землю, и у нас появляется вот тут палатка. Да. Дальше вот этим гаечным ключом мы можем создать костер. Давайте создам я его вот здесь. Все, у нас появился костер. С помощью вот этого мы можем бревно ставить и на нем сидеть. Делаем его вот так. Раз, два, три. Раз, два, три. И раз, два, три. Все. И как видите, если мы возьмем руку, нажмем на бревно, мы можем на нем сидеть. Сейчас я даже покажу. Вот, мы можем на нем сидеть, как вы видите. Вот. Ну, что у нас дальше? Вот. У нас еще даже такой вот костер. Многие подумают, что на него даже сесть нельзя. Ну, нет. Ставим вот так еще лампочку можно поставить. Вот, как видите, лампочка поставилась. Вот такая вот, для чего она вот нужна. Дальше нам нужна зажигалка. Простая зажигалка. Тыкаем по этому костерику, и у нас появляется огонь. И можно выживать. Так, как же крафтится палатка? Сейчас я вам это все покажу. Как же крафтится палатка? Ну да, другими словами, меч. Она крафтится из 6 шерстей. Вот, она вот так крафтится, у нас получается один меч. Дальше, как крафтится зажигалка, я думаю, что многие знают. Как крафтится такая вот фигнюшка, ну, костер. Крафтится он вот так. 2 угля, 3 вот такие дощечки, 1 палочка. Легко. Что у нас дальше? Как скрафтить такие бревна? Первое бревно крафтится из одной такого бревна. Ну, из одного такого бревна. Второе бревно крафтится тоже из одного бревна. В чем смысл? Я даже не знаю. Ладно, хорошо. Ну вот, в общем, такой маленький мод. Но хорошенький. Еще забыл самое главное. Прикол в том, что это не только такая вот фигнюшка. Дело в том, что если мы возьмем еще голую руку, сейчас я выключу. Если возьмем голую руку, тыкнем по этому, ничего не будет. А если мы возьмем кровать, вот так вот, нет, что взял? Если мы возьмем простую кроватку, вот, положим ее, то мы можем спать в этой палатке. Прикольно очень сделали. Ладно. И что же я говорю, и если здесь впервые, вы можете подписаться на канал, поставить от друзей. Ну, а с вами был Леха и замечательный мод на палатку, костер, бревна и фонарик. Всем удачи, всем пока.